Всех приветствую на своем канале. Сегодня 10 сентября 2016 года. Я решил сплавиться по речке Снов от села Седнев до Чернигова. Ну, также будем идти не только по Снову, но и по Десне. Примерный маршрут в километрах это 41-40 километров. То есть сейчас на данный момент я нахожусь в селе Седнев. Ждем наш транспорт, который довезет до речки Снов, и будем пытаться отправляться. Маршрут займет где-то 2 дня и 1 ночь. Сплавляюсь сам. Сплавляюсь сам на лодке резиновой барк. Мои вещи, которые это рюкзак, спиннинг, так чтобы убить время, чтобы не скучно было. Вот. Это центр Седнева, местное население с коровами. Памятник павшим солдатам Великой Отечественной войны. Ну, также памятник погруддя Тараса Григоровича Шевченка и сільрада. Ну, я так зрозумів. Село Седнев само по себе очень красивое. И здесь на что посмотреть. В особенности та церковь, в которой снимался Вий, фильм, еще старый. Продолжим нашу съемку. Нас подвезли на машине. Мы сейчас находимся на мосту переправе речки Снов. Течение тут капец большое. Там вот ГЭС находится, Седневское, такое маленькое сооружение. Что плещется. Ну, конечно, здесь течение огромное. Вон там наши вещи. Сейчас будем лодку складывать и начинать сплавляться. Сейчас 6:42 утра. На улице прохладненько. Вон пар идет от воды. Надеюсь, туда дальше холодно не будет. Вода тут огонь. Прозрачная, чистая. В общем, наш корабль спущен на воду. Вещи загружены. Сейчас буду начинать отплывать. Здрасте. Местное население. Что? Да я знаю, я так. Всплыть, поплавать. Музыка играет. В общем, все как на путевой яхте. Мост.
Течение тут, конечно, огонь. Что-то радио стало плохо ловить. Вообще, на этой лодке я не первый раз спускаюсь. Самый длинный поход был 26 километров, тоже по Снау, по Десне. Это было недавно, буквально с таким средним течением я доходил за 9 часов, 26 километров. Ну, сегодня спешить не буду. У меня время есть, сегодня суббота, можно, в принципе, и поплавать. Рыбу кто-то ловит. Удочка есть. Рыбака нет, хотя он кибитка какая-то. По чуть-чуть отплываем. Вообще все в тумане, ничего нет. Кошмар. Сегодня я думаю пройти 30 километров. Ночевка будет на Десне. Погода классная, солнце светит. Единственное, что прохладненько. Ну, не летняя погода, но сравнительно тепло. Речка красивая, радует глаз. Течение быстрое, довольно-таки быстрое. В некоторых местах очень быстрое. Но мелкая речка. Тут по берегам стоят рыбачки. Ну, что-то ловятся, вроде говорят. Я спросил, там такое. Красноперка. Хищную рыбу никто не ловит. Также по берегам есть. Лодки лежат где-то здесь
Думаю, сетки кто-то ставит. Ну, может найду, а может не найду. Там посмотрю, что за рыба в сетках. Вот. Значит, в мелководье видно дно. Оба! Красота! Вообще бомба. Надо выйти как-то на берег. То тут, то там. То заросли, то корчи. В общем, как-то выйду. Не знаю, как-то первый час плава, ну, в принципе, как и всегда, там думал про работу, там про домашнее. Сейчас вообще мыслей никаких. Там люди какие-то отдыхают, костер. Ну, мыслей сейчас, в принципе, никаких, только любуюсь природой и все. То есть вообще мозг отключился и ничего нету. То есть надо выходить отдыхать, потому что этот быт, темп жизни в городе угнетает. И эти стрессы убивают твое здоровье, все такое. Вот. Играет музычка, птички поют, люди какие-то, вот, по сравнению с летом, что я был, ну, может, это дальше от основной дороги. Люди, может, не знают места, но людей мало. В основном местные, там, с Клочкова, может, Седнева. Ловят рыбу. Какой-то знак непонятный там. В виде стрелки какой-то. Там он костер горит. Какое-то строение, может, все это дом. В общем, рыба гуляет, лодка какая-то. В общем, красота. Нисколько не жалею, что выбрался. Собирался очень долго. Думал, идти, не идти. Но все-таки собрался и пошел. Как ночью буду, я не знаю, ночевать. Ну, самому страшно, ну, что ж поделаешь. Придется. Наушники в уши и вперед. Что-то как-то к берегу тянет постоянно. Хотелось бы, чтобы не тянуло. Вот. Рыбки плавают. Так, что? Красота. Мальки. Вообще снова маленькая речка. И тут такого большого хищника нету. Ну, по крайней мере, то, что я ловил. Такие мелочи, но и есть. Может, она уходит, вся рыба в Десну. А может, потому что ГЭС есть и сверха ГЭС рыба не заходит, а остается вверху. Получается, ну, снова длинная речка, она заходит и в Беларусь, и в Российскую Федерацию. Я по Google Maps смотрел, то как такового начала я и не нашел. Ну, может, оно где-то и есть, но начало, но очень долго искал, по течению шел вверх, и начала не нашел. Где-то в Российской Федерации начинается, где-то вот, может быть, даже ближе к
Атлантическому океану подходит, или там, я не знаю. Вот. Какая-то сидячка, лодка. Дом вообще какой-то на отшибе стоит. Наверное, люди просто взяли, тупо построились и все. Что там, чтобы свет был, я не вижу. Может, даже без света дом. А может быть, и свет есть. Вон там крыша сарая какого-то или домика. Ну, наверное, временка. А так, линии электропередач не видно нигде. Будем продолжать плыть.
ребята, я остановился на обед. Сейчас буду пить чай, кофе с бутербродами, которые я дома сделал. Может быть, еще сырка съем. Я брал с собой. Костер разжегся быстро. Интересный такой лайфхак. Если взять вату и обвалять в солидоле, перед использованием просто этот кружочек разобрать, костер быстро, моментально загорается. Сейчас буду есть и обедать, и вперед дальше. Хрен знает где нахожусь. Одно знаю, что в Черниговской области, на речке Снов, а все остальное местонахождение неизвестно. Навигатор показывает, что я в одном месте, по моим расчетам, что я в другом месте. Хрен его знает, куда я попал и как его дальше. Ну, в принципе, дальше известно, что плыви по течению. Ну, хотелось бы примерно знать, где я. Тут такое местецо, чуть-чуть дров было нарубанных. Вот. Сейчас возьмем бутеров и подъедим. Такой импровизированный костер. Вот так. Не фонтан, но пойдет. На один раз. На ночевку стану, уже буду делать нормально. Вода, судя по всему, закипит минут через 5. Надо пойти в лодке поубирать. Хорошее место здесь. Если бы это было поближе, я бы здесь и остался ночевать. Но в связи с тем, что сегодня еще прошло полдня, а мне пилить до 7, то придется это место оставить. Это место классное. Один вход там и все. Сосново. Сейчас отобедаю. Решил все-таки начать сыр. Очень классно идет с крекером. Довольно-таки неплохо. Сытный крекер. Хороший. Костер горит. Что для счастья надо? Кофе. В общем-то так. Итак, продолжаем наш поход. Значит, мы дошли до села Основянка.
люди купаются, хотя вода прохладная. Не знаю. В общем, хорошо. Думаю, сегодня буду на Десне. Там буду искать ночлег, где стать. Сейчас времени почти 3 без 3 минут. Ну, то есть, да, сегодня будем на Десне. А потом уже завтра с утра пойдем на Чернигов по Десне. Там останется километров 18-19 по Десне. И все. Наш поход будет закончен. Что-то погода, то солнце, то ветер сильный, что невозможно плыть. Странно как-то. Но тем не менее, отдых. Итак, сейчас 4 часа вечера. Вообще есть такое желание дикое собраться и поехать домой. Капец. В принципе, последние километра 4 постоянно на веслах, потому что течения вообще никакого. Грибу и грибу, хотя вот встретил такую интересную вещицу, точнее не вещицу, какой-то погребок, который выходит, дверь, которая выходит на берег, крутой, закрыта замком, странная шняга, может какой-то типа подземный ход там, какого-то там дома или что такое, а может подвод воды, типа наполнять какой-то бассейн по большой воде. Фиг его знает. Надо вернуться посмотреть. Ну, в принципе, он один и тот же. Такая красота. То течение есть, то нету, то вообще стоит. Кошмар. То, блин, летит жестко лодка. Вообще, блин, метров 15-20 подъем.
Вот мы подплываем к Славянскому мосту. Пройдено где-то около 16 километров за сегодня. Остается еще 6 до Десны. Ну, чуть больше немного. Но думаю, что я дойду за сегодня до Десны. А там уже вот она красота. Итак, мною принято решение собирать вещи и ехать домой. Потому что, конечно, хотелось бы дойти, но не вижу смысла идти. Почему? Потому что я этот маршрут неоднократно ходил от этого моста до Чернигова. Так, в принципе, неинтересно. Я думал, что буду, как-то дойду, то есть закончу этот маршрут. Хочется домой, в принципе. Вот. Сейчас соберу вещи и на автобус. Тут пройти метров 500, может 300 метров, я точно не знаю, до маршрутки. На любую маршрутку на Чернигов. Вот. Всем спасибо за внимание, ставьте лайк и отдыхайте на природе. Всем пока.